привет! Меня зовут Попов Сергей. Я владелец сайта Окнотюнинг. И сегодня я вам хочу показать, как устранять такой распространенный недостаток, как двойное открывание пластиковой створки, пластикового окна. Поворотно-откидной, именно поворотно-откидной. Вот. Происходит следующее. Это как следствие неправильной эксплуатации пользователей пластиковых окон. То есть не до конца притворив створку, мы начинаем ее откидывать. И происходит следующее. То есть вот этот вот эффект. Створка как бы зависает на одной петле. И такое ощущение, что сейчас выпадет. Особенно часто эти вызовы у бабушек. Вот, когда звонят, срочно приезжайте, на меня упало окно. Но, в принципе, это все решается легко. Вот. И я вам покажу, как это самостоятельно устранить. Вот. Это чревато, особенно в зимнее время, как сейчас на улице минус 30. Вот. Это чревато тем, что квартира просто вымерзнет. Вот. То есть происходит то, что створка не до конца закрывается. Практически тут нужен определенный навык, чтобы ее закрыть. И сейчас я вам его покажу. У большинства фурнитур имеется так называемый блокировщик двойного открывания. Он, в принципе, и служит для того, чтобы створка не произошел вот этот эффект двойного открывания. Пока мы ее не нажмем, мы не перейдем в другое положение. Но некоторые, тем не менее, умудряются это сделать. Вот. Либо его вообще не ставят, некоторые производства экономят, либо монтажники снимают, вот, чтобы он не мешался. Он еще и нужен для того, чтобы створка как бы сидела на нем, микролифт. Он снимает нагрузку вертикальную со створки, вот, особенно вот, когда створки такие тяжелые. Итак, нажимаем на этот самый блокировщик, вправляем створку на место, поворачиваем ручку на 12 часов. Вот, и начинаем закрывать. Закрываем створку, притворяем плотно. Дальний угол, все углы, все у нас створка притворена. Теперь можно повернуть ручку в положение поворотное, параллельно плоскости подоконника. Все, ножницы у нас верхние сели на место. Створка нормально сейчас закроется у нас. Вот, что и произошло. То есть вот так решается эта проблема. Буквально несколько секунд. Но, тем не менее, кто затрудняется сделать это самостоятельно, пожалуйста, звоните мне, телефон на моем сайте. Мы попробуем с вами в режиме онлайн еще это сделать. Если не получится, то тогда я уже приду к вам домой и, собственно, сделаю. Спасибо за внимание.